Всем привет! Если вы видели мое имя, то есть мое видео, как я вот с этой запрещенной книжкой была, да? Вот. Кто не смотрел, посмотрите. Извините, что меня попросили. Мыться буду я. Вот так, ты тоже будешь мыться. Да? Ты видишь? Что такое? Давай иди. Опачка, ты игре. Вот ты, Софа. Вот она. Софочка. Софа. Урлыкает. Софа захотела со мной сниматься. Да, Софочка? Ну что ты налезла? Ну я сама захотела. Что с тобой? И если что, вы мне напишите, что еще снять. Ладно, иди. Покажи, что можно еще снять. Я сниму. Я тихо, если что-то говорю, потому что как-то камера у меня. Что-то я вот ее не включила, просто у нас новая. Вот. И как бы, кстати, вы помните вот эту вот куклу? Вот это. Ну, работает, если кто-то уже был видел. Если вы ее не видели, тогда я показывала вам. Вторая часть куклы. И еще первая. Вот. Вот это она вот там есть. Вот. И про спиннеры. Один там где телевизор лежит. То, что я играла. Вот. Вот. Ну что ж. Если вам нравятся мои видео, то я польщена. Я рада буду. Ставьте лайки. И подписывайтесь на канал. Потом нажимайте на колокольчик. И придет вам новое видео. Будут приходить вам новые видео. Да. А если вы не подпишетесь, то вы не узнаете, когда придут мои видео. Ладно? Всем пока!